Печь камин Астов Легго ПК 7454 с нижним дровником. Цвет серый. Печка от производителя Астов. 74 ширина стекла, 54 высота. Механизм запирания автоматический, доводчика нет, то есть дверца не фиксируется. Запирание очень мягкое, намного мягче, чем на других моделях Астова. Топка подовая, футировка может быть разная. Есть варианты вот с такими 3D панелями, есть вариант с вермикулитом. Регулировка одна, шаг регулировки довольно широкий. Корпус двойной, внешний кожух корпуса довольно толстый, толщина где-то 1,5 миллиметра. Внизу большой объемный дровник, куда влезает много дров. В целом вообще печка высокая, и она выше многих других моделей европейских, например. Ее высота 1,10 м, и получается топка находится где-то на 60, то есть если метров, где-то на 50 сантиметрах находится топка. Подключение 150 диаметра верхнее по конденсату. Заднего подключения у этой печи нет. Кроме того, подача воздуха осуществляется вниз на под немного. Большая часть подачи воздуха сверху на очистку стекла. И, соответственно, есть подача воздуха на заднюю стенку. Но, в принципе, такого формата топки Астова, они очищаются очень хорошо. Цена на март 2023 года 227 000.